Однажды одно существо по имени Марго боялось темноты. Привет, ребята, я хочу рассказать вам историю про то, как я боялась темноты. История реальная, поэтому расскажу вам ее в точности. 8 утра, зимняя ночь. Знаете что? Я боялась мистики и всего такого. Но теперь я не боюсь темноты. Жили мы на 5-м этаже, и никаких лестниц не было для того, чтобы забраться на наш этаж, и деревья не росли рядом. И я сплю такая спокойненько, и тут... Я так испугалась, что не могла пошевелиться. И хоть папа предлагал мне включить телевизор, я и не хотела. Что поделаешь, я очень сильно хотела спать. Я не могла, как нормальный ребенок, убежать из комнаты и рассказать папе об этом. Я же идеальный ребенок. И я просто спряталась под одеяло и кричала. А так как мой папа просто с моей бабушкой разговаривали, то меня не могли услышать. И я вам напоминаю, что жила я на 5-м этаже, и мы были за стенкой друг у друга. А спустя какое-то время все же меня обнаружили, но уже расплаканной. Ребят, простите, если что-то не так с анимацией или проблемы с голосом. И простите, что не ловит долго видео. Графический планшет уже мне купят завтра. Все будет хорошо, ребят. Я вас очень люблю.